Всем привет! Новый стрим! З вами, з вами сядь самі, да з вами забув хто з вами? А з вами Славік Благоган. Вітання з вами, Славік Благо. Тут я якось. В горизонтальному стрімі якось спокійніше можна спілкуватися. Славік хуліган. Ну, теж прикольно. Але все-таки Славік Балаган. З вами Славік Балаган. Всіх вітання. Ой, ці хейтери. Тільки запустиш вертикальний стрім, як налетять хейтери, це капець. Добре що хоч коли в е, горизонтальному стрімі, то хейтери не приходять, тільки коли Що там було, я так і зашла. а нет ты ласки. Если видишь, что начался стрим, там Вован стримит. Если хочешь знать, что там происходило, хотела знать, что там было, то надо присутствовать на этом стриме. Хейтеры, хейтеры пришли. Будь здоров, спасибо. Будь здоров, будь здоров. Это по-польски. Что там было? Пришли хейтеры. Начали называть меня внуком а, Бандеры Там всякие плохие слова там обдевались. Еще это самое. Сказали, что я похож на Панина и на, на Волку Путина молодого похож. Мне твой моды расскажет. Да его там не было. А вопросик на минуточку. А у вас перемотка работает, когда я стрим веду? Если не работает, ну хорошо. Все, если хотите смотреть меня и ничего не пропустить, то смотрите тут и теперь. Если не хотите ничего пропустить. Что там? Твой, мой, твой модер, это самое. Испек тебе Наполеон. Или так как не сама купила себе. Торт Прага. Коричневый. Коричневый торт Прага. Знаете, что пекари, кулинары плюют свои седевры. некоторые просто пьют, а некоторые вот так х -х, такие жесткой херкачкой так что мне можно доверять этот салатик делать короче, если мне скажут салатик сделать я знаю, что делать, и никто не узнает, что я это сделал. Вот козел. Козлы обзываются. Кусики, девочки и мальчики. Тут типа поспокойнее общаться. Вованчик, ты чего с ним закончил? Потому что меня достали эти хейтеры. вообще не ела сегодня. Ты же дантист, тебе нужно перекусывать. Дантист и перекусывать. Видите связь? У нас только недавно все появился. Там можете это не оправдываться. Можете не оправдываться. Дэми а начал еще один стрим, зачем попросили. Тут поспокойнее. Я просто домой не иду, потому что там света нет. А тут есть свет. Натали Мэ. ты же сама Рейтер, кто такой Рейтер? Кому ухо перекусить? Он рэпер? А хейтер помиляется? Група. Ну тут до мене хейтери не доберуться, тому що це не шорт І що інтересно, ходять одні і ті. ж Одні і ті ж хейтери заходять. Якщо їх всіх перебанити, то не, все-таки не треба їх банити. Коротше, всі путіли не треба їх банити, особливо модері. Тоді хто буде заходити до мене, якщо всіх хейтерів перебанити, їх е теж нужно держати, щоб е рухали чат. Но они тоже нужны. Для, для разрядки атмосферы, так сказать. Класс, молодец, всегда в тему. Пишите, девочки, пишите, что хочете. Астемлапс Дэми Глаз отвечает: Я хочу! Так хочу! Я хочу с тобой на всю ночь. Зацелуй меня всю, я знаю. Ты мне сможешь помочь. подпишись. Модеры банят только с разрешения автора. Да прошлый стрим. Короче, есть такой зритель Вадик. Он не просил разрешения. Стримовс, а ушка не откусишь. А не дым глазки, ботик, кстати, попутал. Ані дым ти що шо, ревнуєш? Так, ребята, я ж там слова закинув. Короче, пишіть слово. Пишіть слово добро. Добро. Нахай хелло, ссылки не видаються, а на добро видається. кто хочет пиар Лан, у вас когда свет пропадает мобильная связь есть ну так на полчасика а чай все дым и глаз на самый крепкий чай и чека как добро без хейтеров. Ой, как добро без хейтеров. С лимоном? Ой, лимончики, вы мои лимончики. А поэтайте, он на старой кухне вот так спевал, спевал эти песни. аж Савелон. І він реально там, там, коли співав ці пісні, він е по полетів оргазм, ар оргазм. Настоящей своєм'єс оргазм. Коли от це от Лимончики развиваясь, медитирую регулярно. Прям вот это так завелся, так что лимончики положил за футболку. Это У -у -у. Вы видели? Вы видели это? Густо в голове. Йох. Ошибаешься. Вон, на диско сегодня пойдем. Я туда не хожу. Вот только зайдет эта провокаторша. но ну, провокаторша. По-другому. Вот только зайдет Даша сюда, я ее при всех разжалую. Вот при всех. Вот. Я, я тихо не снимаю модельку, а вот так вот при всех прямо, чтобы она знала. Пускай почувствует себя тоже в неудобной ситуации. уже идете так быстро да что я что случилось ой, а вот э... да я все знаю у меня команда скриншотеров я все знаю Вот это вот писала. Вот когда узнала, что ключик, ну ты похвалился, что Вован дал ключик, что я дал ключик, она такая сразу: будешь э, как кукла продаваться и покупаться? Типа сломалась кукла, выбросил, новый приобрел помнишь, как она написала? Ну, типа, когда ты написал, что модульку не только можно получить, а и купить. А вы еще там поддакивали, типа. Типа, когда она написала, типа, Вова ничего так э, просто не делает, э, а меня типа держит, чтобы тут быть с плечом и многим носы утирать. Завидует, завидует. Да а ключик я не. Ну да, ну ключик я не... не просто так попросил, потому что Новоси это утирать Утереть нос я все-таки то да есть кому Двоим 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 точно кто понял тот понял кто не понял тот не понял я не про а вашу парочку ну конечно это самое вот эта жена Никитоса уже не, за... не заходит на, на стриме дальше потому что она однажды как бы как-то написала, что Даша для меня уже не подруга. А раньше такие прям неразлучные друзья были. Вот пр правильно ты тогда ответил Даша, да. Что да ты что, Даша? Я не продаюсь. Вот это вот это ты правильно. Написал. Не позволяю им так писать а, по, про про тебя и и про меня. Бань ее, если на своем канале так напишут. или скажут.